Здравствуйте, меня зовут Владимир. Приветствую вас на канале Прана. Сегодня на примере рекуператора Prana 150 мы разберемся, что такое рекуператор и какие задачи он выполняет. Рекуператор прана – это приточно-вытяжная противоточная система вентиляции. Его главная функция – обеспечить правильный воздухообмен с внешней средой, сохраняя температуру и комфортный микроклимат внутри помещения. Высокое качество рекуператоров прана подтверждает европейские сертификаты качества. На сегодняшний день компания выпускает четвертое поколение рекуператоров. Модель Prana 150 подходит для жилых помещений до 60 квадратных метров. Это оптимальное решение для квартир, частных домов, офисов, школ и детских садов. В комплект входит рекуператор, паспорт изделия и пульт управления. Схожие показатели воздухообмена, КПД и мощности имеет модель Prana 200G. Рекуператоры отличаются диаметром 150 и 200 мм и минимальной длиной корпуса. Выбрать оптимальную модель для вас помогут наши менеджеры. Корпус рекуператора выполнен из пищевого ABS пластика. Стандартный цвет видимой части белый, но есть возможность заказа цветных задних и передних элементов. Рекуператор подходит под любой интерьер. Рассмотрим рекуператор в действии. Откроем выдвижную часть и включим подачу электропитания. Сразу после включения на панели индикации появляется значок. Это значит, что оборудование готово к работе. Управление рекуператором осуществляется с помощью пульта или приложения для смартфона. Открываем приложение Prana Remote Control. Разработчики создали простой интерфейс управления рекуператором, доступный даже ребенку. Здесь мы можем переключить скорость, изменить яркость индикации, включить дополнительные функции или перевести рекуператор в пассивный режим. Выбранный режим работы постоянно отображается на панели индикации. Чем выше цифра, тем интенсивнее воздух проходит через рекуператор. В основе конструкции рекуператора лежит медный теплообменник, через который происходит приток свежего и выведение отработанного воздуха. Данность такой установки в том, что приточные и вытяжные воздушные потоки идут одновременно по разным каналам, без смешивания. Это энергоэффективные решения вентиляции. Вам больше не придется открывать окна, чтобы пустить свежий воздух с улиц. Проходя по смежным каналам теплообменника, приточный воздух получает тепло отработанного, сохраняя комфортную температуру в помещении. Зимой такая установка снимет нагрузку работы системы отопления, а летом кондиционера. Рекуператор на основе медного теплообменника – инновационное решение компании Prana. Этот материал выбран не случайно. Он естественным образом обеззараживает поступающий с улицы воздух. Для запыленных регионов в корпусе рекуператора предусмотрено посадочное место под фильтром. В отличие от реверсивных проветривателей, системы вентиляции ПРАНА совмещают приток свежего воздуха с улицы и вытяжку отработанного воздуха в одной вент установки. Количество приточного воздуха всегда превышает показатель вытяжки. Это помогает избежать появления обратной тяги и компенсировать работу существующих вытяжных приборов. Одно из важных преимуществ установки рекуператоров ПРАНА ⁇ простой и быстрый монтаж без нарушения ремонта стене методом алмазного сверления делается отверстие, куда помещается рабочий модуль. Проведем эксперимент. В климатической лаборатории мы создали условия, максимально приближенные к реальным. В одной камере мы установили температуру воздуха плюс 20 градусов, в другой 10 градусов ниже нуля. Рекуператор работает в ночном режиме без каких-либо догревов воздуха. Измерим температуру в первой камере через 5 минут после включения. 18 градусов. Для разницы температур между комнатой и улицей в 30 градусов потеря тепла составила всего лишь 10%. Какая бы ни была температура за окном, рекуператор Prana 150 сохраняет до 91% тепла внутри помещения. Ночной режим работы рекуператора Prana 150 обеспечивает достаточный воздухообмен для двух взрослых людей в одном помещении. Это практически беззвучный режим работы рекуператора. Рекуператор работает в несколько раз тише современных ноутбуков. Рекуператор Prana – это отличная инвестиция в здоровье. Он прост в управлении и не требует дополнительных затрат. Целый месяц чистого воздуха и комфортного микроклимата в доме обойдется не дороже чашки кофе. Надеюсь, я ответил на интересующие вас вопросы. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые обзоры.